Нажимай. Нормально все? Все, да. Дорогу снимаю. Ты неправильно включился. Надо было раньше включаться. Почему? Вон море, смотри. Надо было, когда... Море снимай. Нет. Когда за борт. Меня тоже снимай. Баксы, блядь. Я не буду поворачиваться. Бакс. Ну ты давай за дорогу следи. Да потому что я, видишь, снимаю на паре. Они видеосъемки веди. Ну, блядь, пиздатое видео. Все. Вот Бакс сними. Как он возмущается. Пухтит, блядь. Как дорога такая. Гора, смотри, какая. Вон там, смотри. Что там видал? Ух, бля. Сейчас мимо скалбай. Вообще классно, красиво. Ебой, смотри. Пользуясь случаем, передаем привет. Тут нормальная стоянка. Может, так. Впереди камера на 60. А, сейчас лава начнется. А, не, Лазаревская. Да? Смотри, как положил свет в голову. Блин, сука. Кузов согнул. Закладывай здесь так. Вообще красота, да? Наташка. Васенька, смотри, какая красота. Если такое увидишь никогда. Ух ты, блин. Ух ты, блин. Что это? Что это? Что это? Да. Вот цвет. Море сорвалось. Вообще такие горы, да, склоны? Отсюда море-то будет видно. Вон море. В каждом поселке дельфинарий. Фига такой видно. Речка пересохла. Молния. Блин, что там впереди тормозит, блин. Нива.
Позови его. Бакс, на, Бакс, Бакс, на, Бакс, Бакс. Ебаный срань, блядь. На, палку. Давай, молодец. Говнюк, блядь. Все в Турцию норовит, блядь. Я поебался. Волны. Дай. Да, нельзя. Сейчас утонет, блядь, Свет. Вот пробно, короче, приехали сюда, в Абхазии. Сторож у нас на цепи, поводок, потому что весь убивает. Да, Бакс? Бакс. Уже начинается агрессия на людей, которые подходят. С одной стороны, хорошо. Мы оставляем здесь его одного. Вообще классно. Здесь, короче, речка идет. Речка, короче, пересохла, но вон там еще вода есть. Интересно, а если рыба, да, сегодня вообще меньше стало. Сегодня тут, там вообще было больше воды. Жена там купается, Светлана. Вода градусов 30, наверное. Жара это вообще, короче. В горах там тучки ходят.